Лучший повар-мисс во всем мире. И я умею готовить хорошо сосиски, яйца и все остальное. Сейчас я покажу, как готовить сосиски. Вот мне моя ассистентка дает вот эту штуковину. И сейчас я покажу, как надо готовить сосиски. Вот это я готовлю сосиски. Вот моя штуковина. Сейчас моя ассистентка даст поварешку. Держите, мастер. Вот наша поварешка. Мы мешаем. Кстати, тут у меня готовится еще один сосисочный борщ. Покажи, ребятам, ассистент. Надо выключить... Вот, ассистент. Ассистент, выключи, пожалуйста, сосиску на сковороде. Ладно, все. Спасибо, сосиска готова. Сейчас накладываем вилкой. Вилку дайте, ассистент. Так. Спасибо. Накаливаем. Ложим на тарелочку. Ассистент, подай мне, пожалуйста, тарелку с сосиской. Сосиской. Спасибо. Вот как мы готовим первое блюдо. Подходим, бери, ассистент. Борщ. Борщ с сосиской. Надо яйцо добавить. Ассистент, добавь яйцо в борщ. Хорошо. Так, добавляем. Варим 10 минут на сильном огне. Мама. Вот и все, время все прошло. Сейчас мы сделаем ассистентка, достань и положи. В этот. Ну там пусть будет. Открываем. Ну, вот, будет сосиска. Вот такой обед у нас появился. Очень вкусный. Две сосиски и яичко, и водичка. Все, на этом все, мои дорогие друзья.